Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы начинаем цикл наших рассказов у камина. И первым гостем у камина сегодня Юрий Александрович Мишин. Многие из вас слышали это имя. Но что это за человек? Что кроется за этим именем? Мы сегодня постараемся вам рассказать. Здравствуйте, Юрий Александрович. Добрый день. Юрий Александрович, многие из тех людей, которые нас сегодня смотрят, знают, что вы на протяжении уже многих лет являетесь председателем Союза российских граждан. А какая общественная работа, кроме этой, у вас есть? Насколько я знаю, там очень ее много. Сейчас из моих общественных должностей остались следующие. 17 лет без перерыва председатель Союза российских граждан Нарва. 3 года спустя после создания Союза российских граждан Нарва, значит, это уже 14 лет, председатель Эстонского республиканского союза граждан России. Для того, чтобы можно было помогать людям непосредственно из благотворительного фонда, я исполнительный директор Нарвского филиала фонда Россоотеч. Кроме того, вот уже 2 созыва я являюсь членом Координационного совета российских соотечественников в Эстонии и представляю там интересы российских граждан. Ну, а остальные мои поручения, можно сказать, они существуют, но сегодня они уже не вышли на первый план. Так что вот приходится пытаться людям помогать, используя, может быть, даже возможности непосредственного контакта с посольством России, непосредственного контакта с мэрией Санкт-Петербурга, Москвы. Занимаюсь очень много в общественной приемной тем, что людям помогать. Сегодня закончился период приема в высшее учебное заведение России наших абитуриентов. Этот год был как никогда плодотворным, и здесь я использую тоже возможности члена попечительского совета по распределению стипендий губернатора и мэра Москвы Юрия Михайловича Лужкова. Юрий Александрович, мне бы все-таки хотелось о том, чтобы мы начали с самого начала. Кто ж такой Мишин? Есть ли у него семья? Какие у него жизненные интересы? Расскажите немножко о себе. Я вот про себя могу сказать. Кто такой Юрий Мишин? Человек, у которого родина Эстония, а отечество Россия. Почему? Потому что мама у меня родом из приноровских крестьян, Маслова Тамара Артемьевна. Проживала, правда, она на той территории, которая сейчас относится к Ленинградской области. Это деревня Кондуши Сланцевского района Ленинградской области. А тогда это было Ольгин Крест, так называлась волость. И в 1940 году она приехала в Нарву учиться на портниху. Здесь ее застала война. И они с моей бабушкой эвакуировались в Кировскую область. А папа родом из Нижнего Новгорода, тоже из крестьян. И Мишин Александр Иванович, он тоже многим нарвитянам, особенно возраста такого за 60 лет, очень хорошо знаком. Так вот, он был в Кировской области в то время уполномоченным по размещению эвакуированных из Эстонии. И уже при приеме этой группы жителей Эстонии он приметил мою маму. Она была худенькая, тоненькая. И, как он говорил, что можно было обхватить пальцами талию. Очень понравилось. Правда, в 1942 году они поженились, но его сразу призвали служить. Ушел на войну. Но в 1946 году мама вернулась в Эстонию, в Нарву. И папа демобилизовался. И вот в 1946 году и мне пришлось здесь родиться. Уже моя родина Эстония и непосредственно город Нарва.
здесь я жил, не выезжая, до призыва в армию. Служил я на турецкой границе, в Армении. И, в общем-то, прошел полностью от рядового до старшего лейтенанта. Кроме того, в тот период у меня уже были общественные поручения, общественные должности. Ну, это моя жизнь, это мое кредо, наверное, в жизни, всегда быть полезным людям. И когда я закончил службу в армии, одновременно поступил в институт, закончил Ленинградский политехнический институт, стал инженером-электриком. И вот 12-летний свой срок работы на Кренгольме завершал уже на должности начальника цеха. А тут меня приметили как общественного такого деятеля и пригласили работать в народный контроль. Была такая организация, которая контролировала все хозяйственные, там, торговые, коммунальные службы, и она очень была высокого такого авторитета. Я был инспектор комитета народного контроля Эстонской ССР. Я очень хотел учиться дальше, хотя у меня было высшее образование. Мне сказали, что высшую партийную школу берут только с партийных должностей. И мне пришлось согласиться, я стал работать в Нарвском городском комитете партии. Но, к сожалению, меня учиться не послали. Почему? Потому что я был русский. А посылали все время учиться людей эстонской национальности, потому что Эстония должна иметь была высшие партийные кадры. Вот так я и, в принципе, закончил свою работу в горкоме, потом перешел в партком Кренгольма, опять моя жизнь была тесно связана с парткомом, потом опять вернулся на должность начальника цеха, быстро очень рабочие как-то меня восприняли. Иногда есть у людей отторжение того, кто работал в каких-то государственных, партийных там органах. А тут поняли, что человек прошел от ученика-электрика и до начальника цеха. И когда я проходил с людьми технику безопасности, они поняли, ну, свой в доску парень. Ну, раньше это приветствовалось. Да, хотя бы такой пример, что провод нельзя вот так брать, а вот так надо его трогать, чтобы при наличии напряжения рука отскакивала. Наглядно, да? Но это знает только профессионал-электрик. Теперь уже трудно сказать, на каком этапе меня вдруг опять из начальников цехов сделали партийным работником. Но, очевидно, руководству старопрядельной фабрики Кренгольма, да и городу нужны были проверенные кадры, хотя я уже был на хозяйственной работе как свой.